Стихия отступила. Ветер, который накануне в Сургуте валил деревья, вызвал отключение электроэнергии в квартирах и загородных домах, стих. Тучи рассеялись еще вчера вечером, а в небе над Сургутом под занавес дня проявилось солнце. Но в городе все еще видны последствия непогоды. Поваленный забор вдоль Югорского тракта, который сняли сегодня утром телезрители и прислали в редакцию СТВ. В соцсетях пользователи постят фото автомобильных номеров, которые слетели с машин, когда транспорт проезжал через огромные лужи. Из-за продолжительного дождя затопило кольцо на проспекте Ленина, проезд на улице Ленинградской и у Сургут-Сити-Молла. Сегодня дороги сухие, проезду ничего не препятствует. На сегодняшний день силами энергетиков, дорожной службы, спасателей, управляющей компании все последствия происшествия устранены, электроснабжение восстановлено, и сейчас, я думаю, что в течение дня будут восстановлены еще 2 светофорных объекта. Пасмурная и дождливая погода, судя по прогнозам, задержится в Сургуте надолго. Летнего тепла и солнечных дней в июне ждать уже не стоит.